Я так благодарна Иисусу за жизнь и за надежду на вечную жизнь. Это все благодаря Его бесценной жертве, Его безмерной любви и благости и ко мне. Спасибо тебе, Иисус. Твою жертву я никогда не смогу оценить как должно, но я хочу прожить всю свою жизнь, все дни ее, достойно твоей жертвы и достойно пути, который ты проложил и для меня, благодаря своей жертве, чтобы я все смогла пройти. Я благодарю Иисуса за своего любимого мужа, которого Он привел в мою жизнь и с которым мы прожили уже чуть больше 2 лет. Я знаю, что Иисус создал нашу семью для своей славы, и я так благодарна Ему за это. Чем больше мы проходим вместе, чем больше трудностей и испытаний в нашей совместной жизни, тем только крепче наша любовь друг к другу, и тем ценнее мы становимся друг для друга. И это все Иисус. Его водительство и Его план и цель для нас. Спасибо тебе, Иисус. Спасибо тебе за твою милость, что мы услышали Тебя и повиновались Тебе. Постились 40 дней, закладывая фундамент нашей семьи, чтобы нам жить только для славы Твоей. Это все Ты, Иисус. Прославляйся в нашей семье и дальше, наш драгоценный Господь. Да принесем мы с моим любимым мужем еще много-много плода для Твоего вечного Царства. Ты есть любовь, и Ты единственный источник нашей любви к Тебе и друг к другу. Спасибо Тебе. Я благодарю Иисуса за честь и привилегию служить Ему, Его вечному царству, единственному царству, которое будет длиться вечно. Мы все ошибаемся. Не ошибается только тот, кто ничего не делает. Но с Иисусом всегда есть победа, есть плод, есть настоящее и будущее, всегда есть надежда, есть жизнь, есть мир и радость. Я же благодарю Иисуса за такую шикарную возможность и привилегию в этом грешном, развращенном мире не жить в грехе и зависимостях, не служить дьяволу своими грехами, быть свободной во Христе и для Него ценить это, радоваться в каждом дне, идти вперед, идти дальше с Иисусом и для славы Его, ходить верой и жить в победе над грехом, над миром, над сатаной, над плотью, знать, для чего ты живешь и знать, куда ты идешь. Жить там, где хочет Иисус, чтобы я жила, и делать то, что хочет Иисус, чтобы я делала. Вся моя благодарность Тебе, драгоценный Иисус. Пусть имя Твое прославляется, пусть царство Твое расширяется, пусть воля Твоя исполняется на земле, как она есть на небе. Тебе одному слава и хвала, честь и величие, все мои благодарности и любовь, сердце мое у ног Твоих. Мой драгоценный Господь и Бог, Царь и Владыка, добрый пастырь и целитель, Спаситель и Избавитель, любящий и заботливый, милующий и наказывающий, обличающий и научающий, направляющий и ведущий, желанный и любимый, верный и истинный, великий и превознесенный, славный и чудный. Спасибо Тебе и слава Тебе, Иисус Христос, живой Бог.